Сегодня у нас еще одна новиночка. Необыкновенно красивый камин, он же камин ТВ-тумба. Да? Почему? Потому что высота низкая. В данном случае у камина высота 70 сантиметров. То есть очень удобно разместить над ним телевизор. Ширина либо длина, другими словами, 1,25 м. И глубина 40 сантиметров. Камин очень примечателен тем, что у него вот такие вот колонны, обратите внимание, изящные. Вот начинаются под столешницей, доходят до низа и внизу переходит в такой красивый выступ, да, на основании камина. Смотрится необычно, красиво, да. Вот у большинства других каминов тут либо такие вот капительки небольшие, либо круглые бывают колонны, либо колонны бывают полукруглые, либо такие вот капителька, потом такие вот фаски, полосочки, да. Это у нас, кстати, кто не знает, выставочный зал при производстве. Камины мы делаем сами, любые абсолютно размеры, цвета, все по вашим пожеланиям, да. Вот возвращаемся к нашему новому камину, да, еще раз покажу вам, как у нас красиво выглядят эти вот колонны, да, которые по всей вот высоте камина. Топочки сюда устанавливаются разные, как обычно в каждый камин мы предлагаем несколько вариантов, как говорится, на вкус и цвет и на разные кошельки. В описании под видео будет вот ссылочка, там вот внизу, смотрите, можно будет перейти и посмотреть, что сюда, какая комплектация предлагается и сколько цена с каждым из очагов. Да? Разные топочки. Вот в данном случае стоит прекрасная топка Photon 36. Спокойная такая вот, без лишних функций, но с красивыми дровишками, со спокойным таким реалистичным пламенем. Вот. Очаги выбирают вот даже не по количеству функций, да, а как нравится, как лежат дрова, как пламя горит, да, то есть вот смотрите, поэтому каждому описанию и каждому камину у нас есть видео, можно все посмотреть. Где-то вот такое спокойное пламя, где-то можно менять его, да, там делать разноцветное, там красное, синее, там фиолетовое, зеленое, да. Есть подороже очаги, где с эффектом увлажнения воздуха, да. То есть в описании все это смотрите, и видео тоже можно посмотреть, как это все работает. А если что-то непонятно, звоните, там же внизу будет мой телефончик, зовут меня Антон. Пожалуйста, до 9 вечера всегда отвечаю. Если у меня занято, всегда перезвоню. Если хотите приехать к нам посмотреть, пожалуйста, приезжайте. Главное, заранее звоните. Цвет вам хочу тоже показать. Очень красивый цвет. Это у нас светло-бежевая эмаль по шпону дуба. Такая получается, ну, такой слегка кремовый основной цвет. И в структуру дерева, да, видите, затерта серебряная патина. Смотрится необычно. Очень красиво. Мы на материалах не экономим. По-прежнему у нас только натуральный дубовый шпон и хорошие итальянские эмали, дорогие по нынешним временам. Кому понравился данный камин, обязательно ставьте лайки. Обязательно подписывайтесь на наш канал. Подписчикам мы делаем хорошую скидку. Спасибо за просмотр. Всего доброго.